Итак, дамы и господа, мы находимся в окрестностях замка Фриндланд. Это в Чехии. Но на самом деле принято считать, что это часть земли Великой Германии. Именно территория, где находится Фриндланд. Ну а вообще в давние времена, приблизительно в 7-8 веке, эти территории входили в территорию Аварского каганата. Но тогда этих замков не было. Они появились немного позже, где-то в 12 веке. В 12-13 веках начали появляться все эти замки. Вот такого плана, вот более такого, без бойницы, вот так вроде как дворцы, такие замки с мощными стенами, а внутри них такие дворцы, в общем, с такими расписными покоями, широкими, такими огромными, красиво отделанными. Вот это вот город Фриндланд сам. Такой это. За деревьями плохо видно. Ну, в общем, эта зона ходила до того, как принято считать, что это немецкие земли, германские. До этого всего эта территория входила в территорию Аварского каганата. Территория современной Богемии и Силезии, да? Вот отсюда видно неплохо город. Ну и вот. Поэтому мы медленно приближаемся, таким образом приближаемся. Будем постепенно внедряться непосредственно на местах исследования истории Аварского каганата вот на этой территории, да, непосредственно. Территория современной Чехии, конкретно вся Венгрия, да, вся Венгрия, это в частности Паннония и Трансильвания, это уже Румыния, да, Трансильвания. Часть территории Трансильвании находится в Венгрии, часть территории Трансильвания находится в Румынии современной. Тогда всех этих стран не было, это современные, как бы недавно появившиеся эти страны, тогда всех этих стран не было, когда был Аварский каганат в 8-9 веке на этих территориях. Огромная территория, которая охватывала почти 7 или 8 современных стран, вплоть до Украины, современной Львовские, Хмельницкие области. Также входили территории Аварского каганата. Вот так будем постепенно проникать вглубь истории и
попытаемся разобраться в деталях. Пока так, просто небольшое ознакомление по территории, да, какие территории охватывал Аварский каганат. Территория современной Чехии полностью, Словакии, немного Польши, часть Германии, а именно Бавария, 2/3 Австрии, вся Венгрия, часть Румынии, какая-то часть Молдовы даже, по-моему, входила, Сербия, Хорватия. Пожалуй, все. Вот он, Фридланд, как на ладони. Вот так вот, в общем, Аварал. Потихоньку будем раскрывать эту тему аварского каганата. Возможно, со временем получится с какими-то учеными говорить местными, с ними беседовать. Потому что эта тема забывается и потихонечку сходит на нет. Если мы не будем это освещать, она вообще из истории как-то исчезнет в общемировой. Эта история, да, связанная с аварским каганатом. Так что глядим Богу.